Как предпочтешь отправиться на тот свет? Расстрел или повешение? Может, новым манером? На гильотине? Гильотина? Франце? Люблю французов, народ, что надумался до майонеза, достоин доверия. Французская казнь. Вот негодяй. Я передумал. Я тут подумал, а давайте меня просто по старинке забьем камнями. Забить бы сейчас не помешало. И народ поучаствует в действии. А можно переговорить с Виктором Потрошиным?